Это программа Алло, лекарь. Я напоминаю, что сегодня мы говорим про здоровье ваших очей. Я благодарю, что вы с нами. 490 11 34. Это наша телефонная линия. Ваше запитання. Алло. Алло. Здравствуйте. Добрый день. Я пенсионерка из Киева. И у меня такой вопрос. Три года назад я заболела герпесом. Герпес и поражение центральной ветви тройничного нерва. Лечилась во многих больницах результат Но сейчас то же самое состояние боли отечность сильный зуд и вот в течение дня вот так вот я отделяемое слизистое какое-то такое неприятное э, ничего не помогает не знаю что делать и куда обратиться пожалуйста будь спасибо будь. большое за вопрос Оксана Васильевна. вирусное поражение это вирусное поражение, но тут вот поражение именно как раз тройничного нерва. Mm -hmm. Тут идет и, кроме того, что вот э, вирусная сама как бы инфекция, ну и еще и нарушение иннервации, что тоже очень важно в иннервации э, роговицы. Поэтому такой вот длительное как бы срок. Тут лечение необходимо совместное, конечно, с невропатологами. Невропатологами, да, и только вот такое совместное лечение может как-то помочь пациентке.